У нас общие интересы. Последний раз, когда мы показывали власти свои, даже не зубы, а просто делали предупреждение. Это на марше патриотов. И приехало 10 тысяч людей, наших э, активистов, наших прихильников. Э, мы пришли до Верховной Рады, и эти так называемые вершители судеб народа, они побоялись выйти к нам, они ушли с Верховной Рады черными ходами. И единственное, что они хотели сделать, когда мы их предупредили, это сделать выборы на Донбассе. Это призвать того Донбасса, закупированного, узаконить тех преступников, которых надо судить. Они хотели провести Верховную Раду как народными депутатами, дать им неприкосновенность. Вот так очень многое. Мы можем влиять. И они испугались. Поэтому я призываю всех. Вступайте в наши ряды. Сейчас покажем ролик, чем занимается наш Форма была у меня мультика, у меня было термобелье на лето, на зиму, на осень, на любые часы. У меня был спальный мешок. Ну, то есть все, что надо солдату, чтобы он не устал воевать, все было. И когда нам говорили, вот вы обеспечены, я говорю, да, мы обеспечены. Нам люди перечислили, и они пошли целевая помощь. Они пришли к нам. У нас просто не воруют, нельзя украсть все самого себя. Если мы начнем воровать сами у себя, у нас будет. Это начнем... А кто из вас головой организации, если я это правильно назвать, а, ну, куратор вашего проекта, так сказать, АЗОВ, семейный корпус? Семейный корпус АЗОВ, я уже говорил, он вышел из полка АЗОВ, то есть это бывшие бойцы, такие как я, пришли домой и начали организовать возле себя единомышленников. Единым лидером всего Азова движения. Не Арсен а? Нет, не Арсен Авахов. Андрей Белецкий. ты в банде, Понятно. почему в банде? Тому що наш міністр такий самий, як всі решта ті, які сидять попереджені. Так, секунду, а при чому Мілецький до міністра? Мілецький напряму зв'язаний, не менше з тим. Наступне питання. А, от, наприклад, якщо ви будете бажати брати участь в, наприклад, передбивчих церквах, і, наприклад, ви проходите. як як буде побудована ваша політична так би сказати, система, тобто керівництвом, наприклад, державою, наприклад, участь, яка має бути, Тобто, як ви бачите себе в тобто, в політичній кабінеті міністрів, наприклад, ваших. Ну, наприклад, робота в Верховній Раді, наприклад, робота на округах, робота, наприклад, тут є питання, наприклад, для того, щоб ну, є якась проблема, наприклад, в Глухівському районі, от, наприклад, навіть в місті Глухові. Как, например, вы будете решать такие проблемы? Ну, я, на первое, что хочу сказать, цивильный корпус АЗОВ не есть политическая партия. Политическое это есть ГО, то есть громадское объединение. Громадское объединение не имеет никакого отношения к политической партии. Да, оно привязано к АЗОВ. Так, так. Сейчас сформирована новая партия, это патриот Украины. Но задачи у политической партии и у цивильного корпуса Азова, это патриот Украины занимается политикой, а цивильный корпус Азова как громадский объединитель занимается на месте, как громадский объединитель. Смотрите, пожалуйста краснов имеет какое-то отношение к вашему цивильному корпусу э -э, краснов э -э, был у нас был у нас в азове в цивильном корпусе азове. Э -э, то что я понимаю что вы хотите спросить э -э, почему его задержали или что задержали его задержали но да. это да. ваш наш да. но ну, опровергните уточните он являлся красно краснов наш но э -э то, что ему сейчас забрасывают, это не соответствует действительности. То есть СБУ как бы сначала сделала, а потом подумала. И уже отступать некуда, поэтому они тянут вот это все, что рассказывают, но фактов нет как таковых. Факт, факт остается они не проявляют, что он являлся двойным агентом контрразведки. Э -э смотрите, у нас в стране, в стране есть... Две структуры. СБУ и э, как бы армейской разведки. Да? Вот он являлся армейской разведкой и, вот и поэтому сразу же да. являлся это самое. Нет, у нас, э, у нас же, опять же, вернемся к тому, что нет согласованности между действиями разных структур. Каждый, Но он каждый, был... каждый считает, что он э, ум, как бы умнее другого. Краснов был в цивильном корпусе Азов. Не, ну то, что он был, это ясно. Но э, СБУ, нет, это самое. Они не отрицают, когда им задали вопрос, он являлся одним из э, непосредственных... Он районов. же на нашей стороне был. Он был двойным. Они говорят, он был и там, и там. Понимаете, вот эти шпионские игры на самом деле, ни вам, ни мне судить. У каждого есть свои как бы, задачи, и я в них, допустим, не посвящен. Ну, я имею в виду, что он к вашему пролежал с корпусу. назад или месяц назад в Курске открылся завод Рашен. А там везде не Рашен, а Рашер. Рашен, ну. ну. вот в Москве Рашер, а здесь это «Рошен» Это в Раше. Вот это надо спрашивать, а почему. Чё, а чё, да. а, а Эти спрашиваю? люди, которые Азол, это первый батальон, который пришел на передовую. Они пришли первых 10 человек, на 10 человек было 8 охотничьих ружей. И они стали на передке первые. Да, ничего, никто не скажет. Война грязная. Очень грязная война. Но это люди, которые стали на передке и задержали все это движение. Э -э, я хочу как бы, сказать, что спасибо за э -э, лесные слова. Но на Азова на передке еще я были и другие добровольческие батальоны. И правый сектор. И просто. так само и правый сектор, и Донбасс. Было много. Добровольцев. Э -э, они сейчас их нельзя ни судить, ни осуждать. Если бы не добровольческие батальоны на первой волне, то враг был бы уже под Киевом. Он был бы уже на Раворусском. Есть еще какие-то вопросы? Не надо меня снова делать. Либо вы это не обсудите. Я вам это обещаю. що ворог буде вибити з Маріуполя, це ніхто не віри. Тим не менш, Азов це зробив. І тому наступні задачі, які ставить перед собою Азов, ми також виконаємо. Ще салюкали, Радіо Володина померла і її спадкоємці продавали якраз з експертизою так далі цю е, печатку. Ця печатка вийшла на експертизу в Росії і повинна була стати частиною експонату Новгородського історичного музею. І було б написано, що знайдена вона не в Києві, а, наприклад, в Лавріз або в Новгороді Великому. Таким чином би знову ми мали. Е, Ще одну фальсифікацію української історії. Росія пробує прописати ну, фактично на себе Києво-Руську пробування. Росія почала. У нас общие интересы.